Доброго времени суток, друзья! Приветствую вас на канале Мир Таро и Магия Реальности. Мои дорогие подписчики, гости канала, я благодарю вас за обратную связь. Я благодарю вас за ваши лайки, за ваши комментарии. Надеюсь, что и в дальнейшем я буду видеть их на своем канале. Ну а сегодня я приглашаю вас на расклад с темой «Куда ведет меня судьба?». В каком направлении, что в ближайшее время она мне предложит. Сегодня на выбор у вас 3 варианта, и мы смотрим на картах Ленорман: «Золотые мечты» Ленорман, «Волшебное зеркало» Ленорман и «Вишневые лиловые сумерки». Также сегодня мне будут помогать Таро Евы и послания ангелов для влюбленных. Да-да, не удивляйтесь. Тема сегодня у нас вроде как не романтическая, но тем не менее любовь к себе — это основной фундамент, на котором строится вся наша жизнь. Если нет таковой, то и соответственно и мужчины притягиваются какие-то негармоничные, не тех, кого бы вы хотели, не тех, о ком бы вы мечтали. Потому как мужчины являются у нас всего лишь зеркалом нашего собственного отношения к себе. Поэтому, девочки мои любимые, сегодня, конечно же, мы с вами смотрим про любовь. Совет про любовь к себе. То есть в каком, возможно, отношении нужно больше обратить внимание на себя. Все, говорилочка закончилась. И я приглашаю всех, кто выбрал «Золотые мечты» Ленорман. Единички, приветствую вас, мои хорошие. Ну что ж, в первую очередь мы с вами посмотрим вектор, в каком направлении ведет вас сейчас судьба. А затем на событийном ряде посмотрим, какие же изменения в связи с этим вектором вас ожидают. Итак, тучи и туз перьев. Ну, тучи, конечно, карта, которая говорит о том, что у вас могут быть эмоциональные качели. То ли хорошо, то ли плохо. Но здесь карта в сочетании с тузом перьев говорит вам о том, и здесь еще посмотрите, чем мне нравится карта, да, то есть темные тучи, они сменяются солнышком. Ваша темная полоса, она заканчивается, и в вашу жизнь входит, ну, как бы это банально не звучало, да, белая полоса, или же входит солнце, входят какие-то очень радостные события, радостные известия, какие-то ресурсные люди, ресурсные возможности, то есть все то, что может вас действительно порадовать. Это именно на событийном ряде. Что же происходит с точки зрения высших духовных материй? Туз перьев нам говорит о том, посмотрите, мне здесь еще нравится карта тем, что девушка пишет левой рукой. То есть вам здесь очень важно изменить фокус своего внимания, фокус видения ваших проблем, фокус видения вашей жизни и начать развивать творческую сторону. Левая сторона для кого-то это женственность, для кого-то это именно творческое направление. То есть если вы работали в сфере, скажем так, найма, и у вас было какое-то хобби, то карты призывают вас направить все свое внимание, и у вас будет такая же замечательнейшая возможность, у вас будут так выстраиваться события, что вы это свое хобби сможете превратить в нечто большее. Что здесь еще, девочки? Кому-то нужно завести прям дневник, кому-то завести дневник тайм-менеджмента. То есть, по всей вероятности, вас сейчас призывают к некой дисциплине, к некой самодисциплине. То есть, чтобы вы научились свое время планировать, распределять и, следовательно, за это время выполнять гораздо больше дел, нежели вы привыкли. Так вот, здесь у вас переход на новый распорядок дня. Кто-то, кстати, должен сесть за написание книги, кто-то кто-то сядет, потому как у вас
именно такая возможность появится. Кто-то, девочки, может начать писать мемуары. Расклад общий, вариантов масса прочтения. Но вас действительно как будто осенит. Вот посмотрите на это солнышко, когда вы не понимали, что вам делать, куда вам идти, куда двигаться. И вообще, если этот путь был тупик-тупиковый, то сейчас это солнышко привнесет в вашу жизнь совершенно новые идеи, совершенно новые мысли по осуществлению своих каких-то проектов, по осуществлению каких-то своих мечт. Возможно, вы о чем-то давно мечтали, но никак у вас не получалось воплотить в жизнь. И вдруг у вас приходит сейчас инсайт, кто-то пойдет учиться, и в результате этого обучения у вас появится очень четкий, строгий план действий, когда вы шаг за шагом, степ-бай-степ продвигаетесь к своей высшей цели. Ну, высшей для вас, конечно. Для кого-то высшая цель купить, к примеру, новые туфли. Она пока высшая, потому как искусство маленьких шагов дает нам достижение глобальных целей. У вас в данном случае все получится. Вам сама судьба дает потрясающий шанс на осуществление ваших мечт. Но путем изменения вашего обычного мышления, путем перехода на новые паттерны. А их, конечно же, нужно будет формировать ежедневно. Давайте посмотрим, что принесет этот вектор в вашу жизнь именно на событийном ряде. Колодец, всадник, мост, супер. Мужчина. Девочки, ну здесь однозначно могу сказать, для большинства проиграется семейная жизнь, перемены в семейной жизни. Причем такие глубокие перемены в семейной жизни, это причем очень скоро, возможно, у кого-то мужчина находился на далеком расстоянии, и вы никак не могли соединить свои судьбы, не могли даже встретиться. То есть, возможно, вы этого мужчину и не знаете сейчас. Не знаете. Но совсем скоро произойдет событие, какое-то известие к вам придет, какая-то новость прилетит, вот прям прилетит. И эта новость, это известие, для кого-то поездка, то есть вы сами куда-то поедете, причем недалеко, это не заграничная поездка. И вы встретитесь с этим мужчиной именно через эту поездку. Кого-то пригласят в гости, кому-то придет какое-то известие, вы получите визу, к примеру. Ну, вы поедете на отдых, вы получите визу, и там вы встречаетесь со своим мужчиной. Причем изменения, девочки, колоссальнейшие грядут. Карты шикарные выпали. Не отказывайтесь, вот здесь единственный момент, не отказывайтесь, если даже эта поездка будет какая-то дальняя, даже если вы не рассчитывали на эти деньги, потратите эти деньги. Для вас это будет судьбоносная поездка, для вас это будет совершенно, знаете, из области фантастики. То есть вы точно не думали, что так возможно. А мужчина так к вам идет с очень серьезными чувствами, с очень серьезными намерениями. Мужчина заточенный на семью. Это не какой-то Дон Жуан, который поматросил и бросил. Нет, здесь реально очень серьезные отношения. Мужчина, ищущий этих отношений. Мужчина, желающий этих отношений, мужчина, умеющий выстраивать коммуникации, мужчина очень глубокий, человек, который скор на подъем. То есть у вас так все будет складываться, что вы сами даже не поймете, как это я там оказалась. Для кого-то, для кого не актуальна тема личных отношений, девочки, у вас здесь
переезд. У вас здесь переезд, причем переезд тоже складывается очень удачным для вас образом, и вам поможет некий мужчина. Это может быть ваш начальник, который к вам испытывает какие-то теплые чувства. Это может быть мужчина, который является вашим родственником, то есть родственником именно по крови. И через этого мужчину, возможно, он вам сделает вызов, и вы переезжаете в какой-то другой город, либо в другую страну. Здесь карты говорят именно об изменениях либо в семейной жизни, в личных отношениях, либо же о переезде, перемещении. То есть вы точно не остаетесь в той точке, где вы есть в данный момент. Судьба готовит вам колоссальные перемены. Просто примите их с открытым сердцем. Вот здесь очень важно принять эти перемены легко. Вот именно налегке. Не принимайте события, которые будут с вами случаться в ближайшее время, как какие-то роковые, как какие-то, возможно, тяжелые. Нет. Посмотрите, здесь у вас солнце, здесь у вас солнце, здесь солнце, здесь вообще радуга. И везде на картах солнце. То есть я могу единственное сказать, что все, что с вами будет случаться в ближайшее время, единички, вам во благо. Давайте посмотрим дно колоды. Шестерка перьев. Девочки, что тут еще сказать? Еще одна карта поездки и переезда. Еще одна карта все говорит вам о какой-то поездке. Не отказывайтесь, если вас будут куда-то приглашать. Не отказывайтесь, если у вас у самой желание просто куда-то поехать. Да ближайшее, может быть, в области вы куда-то поедете. Вот захочется вам посмотреть какое-то место, в котором вы не бывали. Императрица. Девчонки, 100% здесь вас ожидает. Либо же пополнение в этой поездке, то есть все у вас случится, либо же вам мужчина действительно очень быстро сделает предложение руки и сердца. Очень быстро. Что еще? Посмотрим здесь еще, что у нас дно колоды. Посмотрите. Карта башня, карта фундаментальности, карта официальности. Почему я сказала, да, очень быстро. Там показывает, что возможно очень быстро предложение руки и сердца. И здесь. Опять же переезд, опять же у кого-то виза, у кого-то действительно какие-то документы, вы будете оформлять какие-то документы, подача заявления. Если мужчина вам не делал предложение, допустим, у вас он уже имеет место быть, то здесь однозначно вы пойдете подавать заявление в ЗАГС для построения семьи, карта АСТ. Так, а что нам хотят сказать послания ангелов для влюбленных? Выражайте свою любовь. Выражайте свою любовь, проявите смелость и сделайте романтический жест. То есть вот то, о чем вам сказали карты, идите в легкую. Не таите какого-то камня за пазухой, если вас приглашают в поездку. Если вы сами хотите в эту поездку поехать, и там вы встречаете, возможно, в поезде, в самолете, в автобусе где-то, у вас партнер, то есть рядом человек, который с вами сидит, да, вдруг начинает с вами разговор, и за время вашего перелета 5-6 часов, 3-4, не знаю сколько, у вас вдруг возникает ощущение, что это родная душа, родственная вам душа. Девочки, не бойтесь сами пойти, как говорится, на абордаж, попросить номер телефона или номер имейла, адрес имейла. В этом нет ничего опасного для вас. Здесь нет ничего дискредитирующего вас. Посмотрите, карты вам говорят, проявите смелость, сделайте романтический жест. Значит, это нужно сделать.
Если вы, конечно, хотите, чтобы у вас в жизни, в вашей жизни появился вот такой замечательный мужчина, либо же вот такие приятнейшие перемены. Девочки, ну добавить просто нечего. Карты потрясающие, перемены идут. Самое, что ни на есть лучшее. Черная полоса в вашей жизни закончена. Сейчас только свет, только радость, только счастье впереди. Поздравляю вас, единички. Благодарю за просмотр и жду в новых роликах по традиции. Пока-пока. Двоечки, я вас приветствую. Ну что ж, напомню, что тема нашего расклада является «Куда ведет меня судьба? Какие перемены готовит мне судьба? Где же та точка Б, в которую мы движемся?» В первую очередь мы с вами посмотрим, конечно же, вектор перемен. То есть, куда конкретно дуют ветры перемен. Ну что, посмотрите сами, девочки. Вот можно дальше не делать расклад. Во-первых, карта мужчины, во-вторых, император. Конечно же, это мужчина. Для кого-то судьба приготовила мало того, что романтические отношения. Девочки, смотрите. Здесь в этой колоде два мужчины. И один из них, это вот водный король, такой романтический, такой... Мужчина внешне интересный, мужчина, умеющий показывать свои чувства, умеющий, понимающий женщину. Да, он может быть несколько, знаете, такой эмоциональный. Именно эмоциональный в плане того, что обидчивый. В плане того, что быстро загорается. Но так как у нас здесь выпала карта императора, это говорит о том, что мужчина очень устойчивый в социуме. Это говорит о том, что это человек очень надежный, это человек несколько жесткий, может быть, независимо от того, что он вот такой эмоциональный, в нем могут быть некоторые качели, то есть он может быть эмоциональный с вами, может быть жесткий на работе. То есть здесь мужчина достойный вашего внимания, мужчина непростой, уровень высокий. Видимо, вы такого запрашивали себе. Если бы не выпала карта мужчины, я бы, конечно, могла сказать, что здесь кто-то идет в сторону построения своего собственного бизнеса. Но две карты, указывающие на мужские энергии, конечно же, можно прочесть именно как приход в вашу жизнь мужчины. Если вы замужем, к примеру, то ваш мужчина, который все время, возможно, проявлял себя как император, достаточно жесткий, я старый солдат и не знаю слов любви, то сейчас ваш мужчина как будто порастает, как будто бы оживет и начнет видеть, во-первых, в вас прекрасную даму, даму своего сердца, даму, за которой стоит ухаживать, баловать ее. То есть здесь в нем просыпаются какие-то чувства, которые указывают на то, что было у вас изначально, то есть тогда, когда вы только стали встречаться. Давайте смотреть, а к чему же этот вектор вас приведет? Карта Луна. Вау, белая карта, девчонки, все с белого листа. Карта Медведь, карта Совы и карта Коса. Ну что хочу сказать. На самом деле Вселенная вам говорит о том, что сейчас пока информация для вас основная закрыта. Девочки, вот белая карта после Луны, вам говорят, не скажем, не покажем, как это все будет развиваться. Единственное, что могу сказать, что, конечно же, мужчина к вам идет мощный. По карте Медведь это сила сильная. Если же вы сам мужчина,
то вы обретаете невероятнейшую силу, как в социуме, потому что император у нас это прокачка в социуме. Здесь кто-то обретает себе спонсора, неважно, вы мужчина или женщина, это может быть спонсор. Не переносите только на деньги. Спонсор – это человек авторитетный, который может дать вам иногда такой совет, который стоит огромнейших денег, да еще и не знаешь, где это купить. Это мужчина очень малоговорящий, немногословный, очень мудрый. И здесь по карте коса я читаю эту карту именно в данной колоде. Посмотрите, какая она замечательная, что пришло время сбора урожая. Видимо, вы себя так прокачали серьезным образом, что в вашу жизнь приходит огромнейший мужской янский ресурс, очень мощный. Кто делал, может быть, какие-то ритуалы, либо кто-то проходил тренинги и работал над своей женственностью, девочки, на вашу женственность, на вашу инь притягивается мощнейший ресурс в форме мужчины. Здесь пока не сформировались события, но когда зайдет в вашу жизнь этот мужчина, так и хочется сказать, все встанет с ног на голову. В хорошем смысле этого слова. Будьте просто к этому готовы, потому что мужчина, я уже говорила и повторюсь, зайдет очень необычный. Мужчина очень сильный. Мужчина, знаете, мужчина, который сказал, сделал. Мужчина, который может ударить кулаком по столу. Да, здесь в карте император заложена эта энергия. Причем этот мужчина умеет управлять миром. Он знает. Для кого-то, девочки, здесь пройдет обучение. Кто-то займется рунами. И, возможно, ваш преподаватель будет именно мужчина. Он даст вам инструмент для изменения вашей жизни кардинальным просто образом. То есть для практиков, девочки, услышьте, это для практиков. Если вы практикой не занимаетесь, то для вас здесь идет именно сильный мужчина. Для практиков, дорогие мои, здесь у вас четкое указание на обучение рунам для изменения своей жизни и простройки собственной реальности с помощью данного инструмента. Давайте посмотрим, что на дне колоды. Рыцарь перьев. Да, вы уже достигли некоего мастерства, но у вас идет следующий период, когда вы начинаете это мастерство не просто шлифовать, а наращивать в геометрической прогрессии. То есть почему вот я сказала, да, здесь обучение. Здесь для практиков, для тех, у кого входит в вашу жизнь мужчина, этот мужчина может быть достаточно молод. Для кого-то это младше вас по возрасту. Ну, если вы уже находитесь в достаточно приятном возрасте, то для вас это мужчина несколько моложе вас. Но это никоим образом не умаляет его достоинств. Он мощный, он сильный, он уже построил в своей жизни, как говорится, дерево посадил, и дом построил, и все, что необходимо для мужчины, он уже сделал. Но он не останавливается на месте, он идет далее и шлифует свое мастерство, наращивает его, именно наращивает, база там уже мощная. Еще одно, карта дерева, карта рода, карта хорошего здоровья. Кстати, для кого была актуальна именно тема оздоровления, у вас здесь идет как врач именно мужчина. Здесь, возможно, частная клиника, обращение в частную клинику. Итак, девочки, кому актуально замужество, вот оно перед вами.
То есть вы входите в очень мощный род. Здесь еще может проиграться, что хранители вашего рода, как говорится, подогнали вам вот этого мужчину. Мощного, сильного. Возможно, вы работали с родом, возможно, вы запрашивали у рода помощи именно в личном плане, либо же в плане обучения. Так вот, род вам здесь помогает. Это все от них. Все события, которые будут происходить в вашей жизни в ближайшее время, воспринимайте как дар, как подарок. Да, они еще не прописаны. Я вам даже сказать толком не могу, что конкретно произойдет. Но то, что увеличится ваша сила, то, что войдет в вашу жизнь мощь, видели этого мужчину, видели обучение, видели в вашей новой сферы деятельности, вашей работы, для кого что актуально, это однозначно помощь вашего рода. Не забудьте поставить им, если вы в христианской традиции, да, поставить им свечу, поблагодарить как-то род свой. Если вы в других традициях находитесь, сделайте это доступным для вас образом. Ну и что же нам ангелы для влюбленных посоветуют? Успех в любви требует оптимизма, позитивное мышление и вера принесут вам любовь. Девочки, ну все-таки я склоняюсь к тому, чтобы у большинства здесь был запрос именно на отношения, именно на мужчину. И судьба вас ведет в этом направлении. Поздравляю вас, двоечки. Ваш мужчина, как говорится, от вас точно не уйдет, потому что он вам по роду переходит, знаете, как переходящее красное знамя. То есть род вам его приготовил. Ваша здесь задача не испугаться такого сильного мужчину. Вот здесь могут быть страхи. То есть вы даже не поверите, что в вашу жизнь вдруг заходит такой прекраснейший, реально прекраснейший человек, и вы захотите спрятаться в норку. Нет, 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 да, я не потяну, да, я не такая красавица, вон рядом вокруг него там и модели и прочее, прочее, и кто я, значит, ему что-то от меня нужно. Ничего ему от вас, девочки, не нужно. Единственная задача это получать совместное удовольствие и счастье от этой жизни в паре. Услышьте меня. Вот такой, двоечки, у меня был для вас расклад. Отписывайтесь, мои хорошие. Ставьте мне лайки, если вам резонирует. Пишите, что вы принимаете такого мужчину в свою жизнь и точно не испугаетесь. А я жду вас в новых роликах и по традиции. Пока-пока. Троечки, я приветствую вас. И напоминаю, что тема сегодняшнего нашего расклада является «Какие перемены произойдут в моей судьбе? Куда ведет меня судьба?» И первым вопросом, конечно же, мы посмотрим вектор этих перемен. Куда конкретно ведет вас судьба? Десятка чаш и карта женщины, сигнификатор ваш. Девочки, ну, в первую очередь, хотелось бы, конечно, сказать, что здесь у вас очень приятные перемены. Эмоционально вы будете, как говорится, на 7-м небе от счастья. Если для кого-то актуальна тема семьи, замужества, то здесь вас судьба ведет конкретно в замужество, конкретно в отношения, которые вас порадуют, конкретно в те эмоции, которые вас захлестнут в самом приятном, в самом благостном для вас направлении, когда и бабочки в животе, когда вы радуетесь как ребенок, когда для вас зимой наступает лето. То есть здесь самые приятные события, самые приятные эмоции. И так как выпала карта сигнификатор женщина, то здесь возможно именно ощущение себя настоящей женщины, ощущение себя молодой, независимо от того, сколько вам лет. Посмотрите, какая элегантная особа.
ощущение полноты жизни, ощущение того, что вы умеете еще любить, вы умеете чувствовать любовь к самой себе, вы умеете, знаете, так и хочется сказать, что вы умеете теперь оценивать себя по достоинству. Если ранее вам казалось, ну все, типа серые будни, и что со мной может хорошего случиться, интересного и вкусного. Так вот здесь вам говорят, что вы стоите на пороге этих вкусных перемен. Да, именно таковых. Так что будьте, как говорится, готовы, не пропустите этот момент. И в полной мере, вот здесь именно в полной мере наслаждайтесь всем тем, что входит в вашу жизнь в самое ближайшее время. В самое ближайшее время. Давайте смотреть, какие же перемены произойдут в связи с этим вектором. Карта букет, карта дороги, карта рыбы, карта письмо и карта птицы. Девочки, кто хотел беременности, однозначно, у вас здесь беременность. Однозначная. Причем, как говорится, вы сделаете тест, вы будете сначала немного сомневаться, то ли да, то ли нет, то ли мне это надо, то ли нет. Но когда вы увидите эти две полоски на тесте, то вам захочется всему миру рассказать о том, что это наконец-таки случилось. Это такое будет для вас счастливое, радостное очень событие, что вам захочется всему миру рассказать о нем. Возможно, вы давно к этому шли, но не получалось. Получится, если это актуально для вас. Если не актуально, то тогда смотрите, будьте очень аккуратны, потому как все это может произойти. Следующий момент для тех, кто не желает тоже беременности или уже находится не в детородном возрасте, у вас произойдет какое-то замечательнейшее, радостное событие. Причем вы сделаете очень правильный выбор. Либо же это работа, либо два направления в бизнесе, либо вы принимаете, ну, возможно, вы давно рассылали резюме или ходили на собеседование. Так вот здесь у вас тоже приходит ответ, который вас очень порадует, и те деньги, которые вам предлагают за ваш труд, вас тоже очень порадуют. То есть здесь кого-то пригласят на собеседование, а у кого-то придет уже по итогу вашего собеседования положительный результат, и те деньги, на которые вы рассчитывали, они будут вам предложены. Для кого-то, девочки, еще один момент. Здесь для кого-то будет оговариваться некое путешествие. Вы еще пока не знаете, поехать вам направо, либо вам поехать налево. И секундочку. Угу. Смотрите, девочки, возможно, вам придет приглашение, смотрите, приглашение от мужчины, и он вас пригласит к себе, то есть у вас будет выбор, ехать или не ехать. Вы, возможно, будете несколько сомневаться, стоит ли вам поехать туда, но вам карты говорят: обсудите все нюансы этой поездки, чтобы не было потом каких-то недоразумений. То есть, если вас приглашает мужчина, обговаривайте с ним все, на какие деньги
вы будете там жить, будет ли он вас обеспечивать, то есть если вы едете за рубеж, за границу, будет ли вам предоставлено место проживания, то есть отдельная комната, или это номер в отеле, будет ли это с питанием или без питания. Вот здесь, вы знаете, очень активно карты фонят такой информации, что если вы поезжаете куда-то в поездку, оговаривайте тему денежных затрат. Это важно, независимо от того, едете ли вы к мужчине или вы едете просто в путешествие. Но то, что вам там точно все понравится, вы получите массу положительных эмоций, вы расцветете как женщина, это однозначно. Давайте смотреть, что дно колоды нам предлагает. Карта справедливости, карта башни и карта четверки свечей. Смотрите, тут ваша задача, вот еще раз повторюсь, да, карта башни – это разрушение стереотипов старых. То есть для вас, причем эта поездка у вас судьбоносная, карта разрушения старых стереотипов, карта обнуления и карта праздника. И карта праздника. То есть вам здесь говорят, что вы, возможно, привыкли путешествовать, ну вот в таком режиме, а вас, ну, к примеру, да, все включено. Как пример, все включено. А вам здесь говорят, что возьмите только завтраки и, допустим, ходите на обеды, на ужины куда-то в ресторан, где вы сможете встретить вот такого замечательного человека. Опять же, это как пример, девочки, всего лишь, так как расклад общий. То есть здесь вам точно нужно поменять стереотип, паттерн своего поведения, вот этого празднования. Ну, празднование здесь почему, да, сходить в ресторан вечером, то есть как маленький такой праздник, это не что-то глобальное, это как такой вот маленький праздник для себя. То есть если вы будете, к примеру, питаться только в своем отеле, этой встречи может не произойти. То есть вам говорят, что обнулитесь, измените свой обычный режим отдыха. Что нам еще здесь карты говорят? Карта собака. Да, вам говорят еще о том, что будьте дружелюбнее. Вот ко всем переменам, которые в вашей жизни будут происходить, относитесь более спокойно. Не нервничайте, не переживайте. Все у вас будет замечательно. Единственное, да, тогда, когда вы, к примеру, поедете, к примеру, я сейчас говорю, да, только с завтраками, то у вас возникнут вопросы, а где же мне питаться? Возможно, вы выйдете на какие-то форумы, начнете читать, либо же задавать вопросы форумчанам. Возможно, таким образом вы найдете себе спутника, с кем вы поедете в отдых. Это еще один вариант. То есть карты сейчас начинают раскрывать массу просто каких-то вещей, которые я даже не предполагала. Девочки, ну вот что сказать, смотрите. Не пытайтесь все контролировать, позвольте этой ситуации развиваться естественным образом. Несколько минут назад то же самое вам сказала. То есть вам реально нужно изменить режим вашего отдыха, режим поведения в отдыхе даже. Будьте более улыбчивы, будьте более открыты, будьте более дружественны, дружелюбны, более, что ли, податливы, я даже не знаю, как это сказать, более объективно к вам, чтобы не обидеть, потому как понимаю, что, видимо, вы дама жесткая, вы привыкли все контролировать, вы привыкли, чтобы у вас все было расписано, план А, план Б, план С, шаг за шагом, и добиваться цели именно таким образом. А вам здесь говорят, что включите именно эмоции, включите своего внутреннего ребенка, может быть, где-то даже немного глупости добавьте. Глупости в хорошем смысле этого слова. Глупость в плане риска.
ну, такого чуть-чуть, он как бы идет на грани продуманности, на грани контроля и грани бесконтрольности. То есть вот такой чуть-чуть как будто бы даже слово подобрать не могу. Вот это да, тройки, вы меня, конечно, поставили в тупичок. То есть карта шута, вот в карту шута войдите, вот в это состояние полного доверия Вселенной. Вот, полное доверие Вселенной. Когда вы не обдумываете особенно, а что это принесет мне в будущем, а если я вот так пойду, поступлю сейчас. То есть здесь нужно несколько довериться судьбе, но почему вам говорят, все не контролируйте, но какие-то моменты у вас должны быть подконтрольны. Вот то, о чем я вам говорила здесь, если вы едете к мужчине, то оговаривайте с ним расходы. Если вы едете с мужчиной, да, и он пока не является вашим мужем, то с ним тоже необходимо договариваться о том, кто сколько, к примеру, вносит. Или же он берет вас на полное содержание. Это нормально. Троечки, ну у вас тоже шикардосный вариант получился. Ну вы всегда отжигаете. Я благодарю вас за просмотр. Я жду ваших комментариев. Я жду ваших пальцев вверх, если вам, конечно, срезонировало. Жду вас в новых роликах и по традиции. Пока-пока!